Друзья, всем привет! 23 апреля. Снимаю свой очередной влог про наш город, про Хромтау. Сегодня мы прогуляемся, посмотрим на достопримечательности и на что есть моменты, которые прямо ужасают. В общем, всем приятного просмотра. Обязательно не забудь подписаться, поставить лайк, комментик оставить. В общем, друзья, будет интересно. Смотрим дальше. Ну и начнем нашу прогулочку по небезвестной улочке. Получается, на переулок Курченко, параллельно Шиловской идет, около второй школы. Такая вот дорога. Честно, для меня город Хромтау город контрастов. То есть, где встречается и ужаснейшая дорога, и красивые места. Но мы все это увидим сегодня. Поэтому смотрите. В принципе, вот, я думаю, засняв только этот переулочек, просто посмотрим, насколько вся эта улица ужасно выглядит. Как здесь ходить, как здесь проходить. Хорошо все быстро растаяло, стало свежее, красивее относительно. В общем и целом, как говорит Щербаков, оставляет мало приятных впечатлений. Сейчас попробуем вообще у местных жителей поинтересоваться, что было бы, на их взгляд, что можно сделать, чтобы дороги были лучше и красивее. Ну, видим, что заготовили какие-то бордюрчики. Наверное, что-то будет делать. Ну, как-никак школа. Приходит вообще сумасшедшее количество в дайрект поучаствовать в гивах. Мы вам гарантируем подписчиков и тому подобное. Всем дружно, ребята, отказываю, если вы видите это видео, то не предлагайте мне гивы. Нафиг это нужно? Это просто хрень. Если у человека нет контента, а он просто раздает подарки за деньги, ничего не при этом не преподнося обществу, я считаю, это недоблогер, даже это не блогер, это просто гифщик. Сейчас гифщик стал словом типа каким-то плохим. А так все прекрасно. Я надеюсь, вы меня хорошо слышите, потому что ветер очень сильный. Петличка моя еще не приехала, поэтому снимаем из того, что есть. Ну что могу сказать, снова видим, что вот сделали бы бордюр, сделали бы ливневку, и не было бы такого бардачка, было бы все чисто, грязь меньше размазывалась бы. Ну это так, сугубо мое личное мнение, если вы поддерживаете, вы можете об этом сказать. В принципе, да небольшом, вот мы, я же говорю, город контрастов, то есть вот какой-то непонятный отходы строительные, и дальше вот такой вот переходик. Ходят люди, дышат свежим воздухом. Наша аллеечка. Не знаю, насколько силен я в этой теме, как видеография. Но я думаю, гораздо полезнее, когда человек снимает что-то интересное. Так, ну вроде вот ветер уменьшился, меньше помех, значит я могу больше вам рассказать, вы меня больше услышите. Немного проблемы еще с этим стабилизатором. Проблема не у него, а у меня, то есть не могу нормально его отрепетировать. Пока как-то так. Но сейчас мы уже заходим в парк. Посмотрим, как обстоят дела в нашем городском парке. Все-таки улицы улицами, бордюры, ливневки, асфальт. Понимаю, что за один момент это не сделается. Но давайте посмотрим места общественного отдыха. То есть человек, где после работы или после тяжелого дня, да неважно вообще, просто с семьей может выйти и нормально провести свое время в досуге, в чистоте и спокойствии. Ну и, кстати, среди моих подписчиков есть люди, которые не проживают сейчас в Хромтау, а живут в других городах Казахстана. Вот это специально для вас снимаю, хожу, что и как стало. Да, действительно, в парке намного красивее, чем в городе. Ну, хотя бы в парке. Так.
непонятные бетонные блочки. Но сейчас весна, еще ничего не расцвело, не зазеленело, поэтому имеем такой видончик. Не прямо как хотелось бы, но прямо как есть. И этот ветер, который, наверное, будет сбивать мой эфир, я не знаю, как выйдет видео после монтажа, думаю, будет все нормально. Ну что, в парке люди гуляют, дышат свежим воздухом, наслаждаются жизнью. Я вот думаю, если вот такие видео снимать, то просто сравнивать. То есть проходит время, что до и что было после. Сейчас давайте вот ходят люди, я попробую их догнать и спросить мнение, насколько наши люди контактируемы. Так, ну здесь вообще какой-то ништячок замутили. Вон детки сидят, радуются. Вот, давайте. Идут вообще случайные прохожие. Ребят, привет. Можно пару вопросов? В общем, снимаю блоги в Хромтау нашем. Вопрос, вам нравятся дороги в Хромтау? Нет. Нет? Можно сделать, чтобы дороги улучшились. Ну, Акимаджаву кидать, думаю, вообще уже невозможно, потому что они все равно не будут это ремонтировать. Понятно. И в какую сторону нам пройти? В сторону людей. Местную легенду отечественного нашего футбола, за которого мы страстно болели. Рустам Баянов, вы, наверное, его знаете. Бьет с обеих ног, головой и руками. В общем, Рустам, снимаю блоги. Может, уже видел до этого видосы какие-то. Да. Вот сейчас такой вопрос. Вообще устраивают дороги в Хромтау? Блин. Нет, конечно. Хорошо. А что вы можете предложить, чтобы улучшить ситуацию? Машины нет пока. Пока без машины. Пересаживайтесь на велики, да? Да. Будет веселее. Все, Рахмет. Когда машина будет, тогда скажу. Дорога, конечно, везде. Было бы лучше, если было бы лучше. Да. Спрашиваем у людей, люди идут на контакт, задаешь вопросы, отвечают, классно. Развитие и прогресс. В общем, вот такой видосик. Обычно вот так же блогеры снимают сверху, вниз, как учили во всех школах ютуба. И, кстати, друзья, вам совет, если вы хотите начать видеографию, блогинг и тому подобное, ребята, просто куча интересного материала бесплатного на YouTube. Просто смотри, обучайся, все, больше ничего не надо покупать курсы, записываться кому-то. Но если вы совсем не хотите в YouTube повисеть, хотите на развлекательный контент время потратить, ну тогда да, покупайте курсы. А так все доступно. Слава богу, 21 век уравнял всех нас возможности развития. И супер ветер, который... В общем, ветер поднялся до неистовых размеров, нефтяных гидросек до конца. Здорово, парни, как вы? Нормально. Рад видеть. Вот это классные чувачки с нашего города. Короче, один вопрос, пацаны. Как вам вообще дороги в Хромтау? Да, где? Шкала от 1 до 10, оценка. 5, 4. Предложение по улучшению. Все, короче, сделать дороги и вот где это болото. Особенно, да? Где мы ходим пешком вниз. Все, Рахмет, пацаны. Сделайте вот так. Вот тот самый корт. Я думаю, лучшего времяпровождения, чем занятия спортом, в этом мире не найти. Ребята молодцы, вообще красава. Всем, кто занимается спортом, большой респект. Вот на таком ужасном покрытии играют наши молодые спортсмены. Ну, молодцы, ребята не унывают, ребята бегают, тренируются, несмотря ни на какие условия. Как говорится, было бы желание, возможности мы найдем. Но было бы хорошо, если бы эти возможности были бы еще лучше. Ну да, и так как я подошел в место скопления людей, здесь люди соблюдают дистанцию, занимаются, вообще красавчики, надо одевать маску. Друзья, тем не менее, не расслабляемся. А сейчас сюрприз для всех, кто не видел это, кто не слышал это, кто сидит дома и никогда не проходился возле стадиона ДИК. Так, я думаю, маску можно уже снять. Отошел достаточно, метров на 40-50.
Ну, это здание вы уже видели, я его снимал в предыдущем влоге. Кто не смотрел, пожалуйста, посмотрите, насколько преобразился наш стадион. Я думаю, на таком корте поиграть в теннис вообще было бы в тему, и даже очень в тему, как говорится. Хоть вот прямо сейчас заходи и US Open начинай. Красота рядом с нами. Хотелось бы зайти, но закрыто на замок. На замок, на решетку. Пока понаблюдайте. Мне нравится. А как вам, друзья? Кстати, сейчас много приходит предложений вложиться в крипту, во всякие криптовалюты. Они выходят день ото дня и там добавляют какие-то чаты, мы там качаем наши в 90 раз там или в 9 раз поднялся. Ну, друзья, честно, мое мнение, фигня. И если вы хотите с этим более ближе ознакомиться, то, пожалуйста, есть документалка Каны Бейсикеева. «Легкие деньги» называется. Посмотрите, интересно очень. И вот на фоне всего этого к вам у меня просьба. Пожалуйста, не зовите меня ни в какие проекты. Никуда, ни зачем, ни во что. Честно, нет желания, не хочу этим заниматься. Кем бы вы меня не видели, кем бы вы меня не хотели видеть, неохота. Идем дальше по парку. Мы дошли до здания аппарата управления. Здесь по обыкновению чистота, порядок, красота наводят в главном здании управления Донского ГОКа. Сейчас я еще поснимаю, посмотрим на площадь, взгляд со стороны. Короче, офигеннейший ветер. Я не знаю, насколько меня слышно на этом видео. Я думаю, слышно нормально. Здорово, брат. Один вопрос можно? Не у всех есть желание что-то сказать на камеру. Люди разные. Будем уважать чужие мнения. И пройдемся в парк. Вот в парке сидят, давайте у них спросим. Итак, вы не знаете, кого я сейчас вижу. Потому что это знаю только я и избранные люди. Это мой одноклассник Жамбо. Александр, как ты? Блогерство. Да, блогерствуем. О, кстати, Лешик. Красавчик. Давайте перезвоним. Вот, человек даже отвлекся от разговора ради со мной. Давай, Жаке, ты же водитель же? Да. Вот у меня вопрос. Как тебе вообще качество дорог Хромтова? Оценку тебе сказать? Да, вот давай, от 1 до 10. Да, тройку. В целом город как-то меняется? Есть вообще сдвиги какие-то в лучшую сторону? Меняется. Нам надо самим меняться, да? Да. Куда идешь? Один вопрос, Леха. Как тебе качество дорог Хромтов? Все, начался дождик. Я думаю, уже капитальный и конкретный. Или не капитальный, не конкретный. Вот пытаюсь снимать до конца, у меня просто нету влагозащиты ни на телефоне, ни на стабилизаторе. Поэтому, если этот видосик будет не доснять, не обессудьте. А вот еще, кстати, прямо реальный вопрос, да? Вот классный этот, как сказать, дворец культуры, в котором мы столько сценариев придумали, столько КВНов придумали. Где-то что-то переделали. Будем говорить, не то я. Но вопрос, который меня вот терзает. Я сам такой человек, вообще ярый противник коммунизма и все, что с ним было связано, потому что конкретно для моего народа, кроме лишений, тягот и несвободы, ничего это не принесло. И вот символ этих лишений, тягот и несвободы до сих пор стоит вот здесь, сзади меня. Давайте, друзья, поменяем это. Друзья, говорю, к кому обратиться, он стоит уже годами, десятилетиями, и все равно он стоит. В Кремле лежит, а у нас стоит. Давайте его тоже у нас положим. Дождик-то, кстати, успокоился. Кажется, дальше буду снимать. Ну, даже простейшее, вот опять же, это озвучивал не раз. Вот, есть брусчатка, есть газончик, есть красивые здания, которые ремонтируются, облагораживаются, местная территория. Вот что было бы, если бы этот газон повторился здесь и были еще ливневки? Как всегда, тема дорог, вот поснимаем по дороге. Ну, засыпали земелькой, чтобы люди не оставляли кишки своего автомобиля на дороге. Здесь будете ночью проходить, не провалиться в эту яму, да? Не, она не глубокая. Потихонечку направляясь к своему другу,
другу, который всегда оценивает мои видосы как что за хрень ты снял и почему так плохо. Да, кстати, взгляд каждому вот этих обучающих видео говорят смотреть в камеру, чтобы находить зрительный контакт. Но я все равно смотрю куда-то в другое место, сейчас вроде в камеру. Здорово. Как ты поживаешь? Вы что, маски что ли снимаете? Нет, какие маски? Вопрос тебе. Да, какой? Как вообще, дороги Хромтов нравятся? Да, очень. От 1 до 10 сколько поставишь? 7. Предложение кинь, чтобы эта семерка превратилась в десятку. Ну, вообще да. Поставить камеры и, ну, допустим, вон там. Вот Здесь. там это где? Вот здесь, вот где возле крыши, прям перед ним. Чтобы люди не сорили? Некоторые под 120 разгоняются, но вообще было бы хорошо заново залить в некоторых местах. Вообще, сколько тебе лет? Нет, 12. Друзья, смотрите, 13 лет человека, а уже ясно выражает свои мысли. Красавчик. Дай, бро. Так, идем дальше. У нас вот идут две девчонки, общаются о чем-то. Девчонки, привет! Можно один вопрос? Вас качество дорог устраивает, Хромтов? Нет. Нет, вот от 1 до 10 поставьте оценку. 0. Ну, хорошо, 0. Какие у вас есть предложения по улучшению? Чтобы ровный. Когда нежданку начинаешь снимать людей, реакции очень прикольные. Они прям так теряются, начинают искать маску. Я не знаю, мы соблюдаем дистанцию, до 1,5 метра социальная дистанция. Сейчас, друзья, зайдем в один из двориков, пообщаемся с людьми, что они думают. Петь не умею. Красава, вот так и надо. Будем Ну что? друзьями. Давай будем. Меня Ахперген зовут. Меня Нурай. Нурай, очень приятно. Ну что, давай скажи, как тебе нравится вообще в нашем городе жить? Класс. Особенно во дворе нашем. Оценка от 1 до 5. Сколько поставишь нашему 100. городу? 100? Все, молодец. Вот они, самые веселые, позитивные люди. Че, тиктоки снимаете? Не снимаем пока что. Вы пока смотрите, да? Да. Да, то есть для вас это интересно реально. Ну, молодцы, давайте. Учитесь на пятерке, слушайтесь маму, папу. Но тот самый двор, где оценили на 100. Друзья, больше позитива, больше веселья. Слушайте хорошую музыку. Все дети гуляют, хотя дождь идет. Дождь начался вроде окончательно и очень сильно. Давайте я присяду, я тут не один хочу посниматься. Вот. Привет, говорит вам девочка по имени Нурай. Начался дождик, наверное, я закончу. Нам все равно. Да. Детям все равно, а вот моему телефону и стабилизатору точно не все равно. Попадет вода, перестанет работать. Давайте я сейчас дам слово детям, они вам скажут пару слов. Всем пока-пока. Ага. Всем удачи. Всем пока. Желаю счастья, здоровья и удачи, чтобы вы всегда были веселые. Вот такие вот люди умеют танцевать, петь, веселиться. Учитесь, друзья. В общем, друзья, друзьяшечки, есть видео, есть контент. Я обещал, если 2000 подписчиков будет новый видос. Смотрите, интересно, классно. Мне лично понравилось. Girl, you crystal, el shanton mayon, mishtal, per mayon. Touch not the, touch not, touch not the. Girl, you crystal, el shanton mayon, mishtal, per mayon. Touch not the, touch not, touch not the.